Пытаюсь повторить макияж офисной сирены из Pinterest. На самом деле, впервые я увидела этот мейкап в ТикТоке, и мне очень захотелось его повторить. От него такой особый вайб из-за тонких бровей и прокрашенным черным карандашом слизистой. Полную версию, как я повторяю этот и еще один макияж, вы уже можете посмотреть на моем YouTube-канале, ссылочка будет в описании. Ну а для меня процесс макияжа — это супер расслабляющая вещь, отдельный вид медитации. Я даже могу сесть и накраситься, если мне никуда не надо, а потом это все смыть. Но вот уже готовый результат.